Я занималась литературой профессионально. Не писала ее, боже упаси, а изучала. Моя магистерская работа была посвящена английской поэзии и особенностям ее перевода в имперской России XIX века. И если есть на свете такой тип женщины, которая способна почувствовать почти физическое волнение от вида до революционного книжного корешка, то это, без сомнений, я. В тот день слегка моросил холодный неприятный дождь. Книжный развал возле старого рынка выглядел особенно жалко. Брезентовые навесы тяжелые от воды, лотки заставлены картонными коробками, потемневшими по краям. Рядом кучковались продавцы, что растерянно кутались в куртки, словно потерянные души, давно забывшие, зачем вообще связались с этим промокшим кладбищем старых, никому не нужных вещей. Я почти уже прошла мимо, когда увидела ее, будто втиснувшись в промежуток между двумя закрытыми лотками, с видом полного отчуждения от окружающих людей сидела старуха. На ее коленях лежал старый плед, голова была покрыта платком цвета старого мха. Лицо было столь сухим и складчатым, что казалось высушенным, будто курага. Больше всего привлекали внимание ее глаза. Маленькие, колючие, недобрые. Именно те самые глаза, которые в детстве пугают в сказках. Глаза женщины, которая знает слишком много злого и нехорошего. Перед ней на лотке лежало несколько книг, и среди них тот самый томик, небольшой, в темно-зеленом, почти черном переплете, с золотым тиснением, едва еще различимым на корешке. С замиранием сердца я подняла его и сразу поняла, что держу в руках не просто старую книгу, а одну из тех счастливых находок, ради которых человек моих увлечений годами таскается по развалам, блошиным рынкам и букинистическим лавкам. Это был дореволюционный сборник британской поэзии в русском переводе. Не школьное издание, не ширпотребная серия, а редкая, почти камерная вещь, напечатанная на толстой бумаге с водяными знаками, с прекрасным шрифтом, с тем изяществом перевода, которое в наши дни почти исчезло, уступив масс-маркету и безвкусию. «Сколько?» – не раздумывая спросила я. Старуха ответила не сразу, смотрела на мои руки, державшие книгу, словно прикидывала, не отнять ли ее обратно. «А тебе зачем?» – недружелюбно спросила она. Голос у нее был сухой, скрипучий, будто бы ее горло годами было простужено. «Я занимаюсь литературой», — сказала я. «Это очень редкое издание, и, признаюсь, я в него влюбилась». «Редкое?» — согласилась она. «Потому и не твое». Я чуть улыбнулась, решив, что имею дело с обычной старушачьей вредностью. «Но вы ведь его продаете?» «Продаю», — сказала она, — «но расставаться не хочу». Она произнесла это с какой-то инфантильной прямотой, словно она маленький ребенок, который не может решить, чего же он хочет на самом деле. «Ну, тогда не продавайте», – пожав плечами, вздохнула я и положила было книгу на место. «Поздно уже», – торопливо пробормотала она и, наконец, назвала цену. Цена была до неприличия смешной. Я без спора отдала деньги. Старуха взяла их, не глядя, продолжая смотреть на книгу. Мне даже на секунду показалось, что она сейчас передумает и вцепится в переплет своими сухими пальцами. Но нет, она лишь положила деньги себе в карман и недобро зыркнула на меня своими колючими глазами. Только я убрала книгу в сумку, она сказала: «Что посеешь, то и пожнешь». «Простите?» «Ничего», – отрезала она. Иди уже, не занимай очередь». Я ушла, чувствуя раздражение пополам с неловкостью. Такие старухи всегда вызывают одну и ту же реакцию. Смесь насмешки и детского желания обернуться и проверить, не исчезли ли они, пока ты не смотришь. Я, естественно, не обернулась. Дом, в котором я жила, был почти такой же чужой, как и эта книга. Его купили мне родители в один из тех редких периодов,
когда их совесть вдруг вспоминала о моем существовании и спешила компенсировать многолетнюю холодность и отсутствие родительской любви чем-нибудь дорогим, монументальным и совершенно бесполезным с точки зрения настоящей близости между родителем и их чадом. Они всегда так делали. В детстве это были поездки в разные страны мира, правда, исключительно с гувернантками, обучение на дому, музыкальное образование, огромный кукольный домик, личное фортепиано в личной же комнате, что было больше квартир многих моих одноклассников. После школы задаривание пустыми подарками продолжилось. Оплата университета, дорогая машина, стажировки в престижных компаниях, а после защиты дипломной на отлично – этот дом. Небольшой, модный, двухэтажный, в тихом благополучном районе с аккуратными фонарями и богатыми соседями, которые взаимодействуют с тобой лишь кивком головы при встрече. Снаружи дом был красив, внутри до чертиков удобен. Широкая лестница с резными перилами на второй этаж, кабинет с настоящим камином, кухня-столовая и несколько безвкусных, но дорогих предметов мебели, купленных дизайнером, которого я в глаза не видела. Порой мне казалось, что я живу посреди чьего-то искаженного представления о благополучии. В тот вечер, однако, этот дом со своими вычурными деталями был как нельзя кстати. Дождь барабанил по стеклам, камин в кабинете уютно потрескивал, и ничто не казалось более естественным, чем сидеть в кресле под лампой, попивая горячий чай и листать старую книгу, найденную на развале. Она пахла именно так, как должна пахнуть фортуна библиофила. Пылью, ветхой бумагой, старым клеем и тем чуть сладковатым оттенком, который появляется у книг, слишком долго хранившихся в сундуках у стен, что впитали зимнюю сырость. Я листала страницы медленно, получая почти физическое удовольствие. Старый пропечатанный шрифт, твердые знаки, яти, чуть архаичный переводческий синтаксис, предисловие неизвестного мне редактора и его же наивные, но очаровательные примечания. Все это радовало ту часть меня, которая еще умела радоваться. Позабыв обо всем, я с упоением листала страницы, осязая историю и чью-то судьбу пальцами, как вдруг между страниц что-то хрустнуло и выпало мне на колени. Это была фотография. Старая, толстая, на жестком картоне, почти черная по краям, выцветшая в середине, с той желтоватой тенью времени, которая делает все ранние снимки похожими на свидетельство посмертного существования. На ней была запечатлена семья. Мужчина в цилиндре с прямой спиной и тяжелыми усами, женщина в платье с рюшами, сидевшая столь прямо, словно она всю жизнь боялась показать миру слабость. И двое детей, мальчик и девочка, лет 6 и 9 примерно. Их руки были непоседливо вздернуты вверх, словно они баловались в момент съемки. Казалось бы, милое, очень старое фото, от которого у такого экзальтированного человека, как я, должно потеплеть на душе. Но вместо этого я почувствовала себя неуютно. Во-первых, их глаза. У всех четверых они были теми самыми глазами старых фотографий, неподвижными, пустыми, будто слепой старается увидеть окружающий мир. Но здесь, в этих глазах, было что-то еще, словно пустота в них обманчива, и на самом деле их взгляд полон сознания. Во-вторых, здесь была надпись внизу, почти стертая временем, процарапанная словно иглой. 1861. 1861 год. Я поднесла фотографию ближе к лампе и вдруг отчетливо почувствовала что-то особенное. Глупое и почти детское ощущение, когда все твое естество испытывает неприязнь к предмету. Решив, что фото, вероятно, принадлежало старухе и выпало случайно, я аккуратно положила его в тумбочку рядом с книгой и пошла спать. На следующий день я вернулась на рынок. В
Фотографию я аккуратно завернула в чистую бумагу и убрала в карман пальто. Все казалось мне до смешного простым. Найду старуху, отдам снимок, может быть, даже извинюсь за вчерашнюю насмешливость. Но на ее месте сидел дед, типажом абсолютно не схожий с той старухой. Крепкий, скуластый, с красным носом на простодушном лице и в бушлате. Возле него лежала огромная груда старых гаечных ключей, железяк и черных масленок на прилавке. И груда эта была столь огромна, что казалось, будто он продает хлам настоящим ценителям ржавчины. «А где старушка, что вчера здесь торговала книгами?» – спросила я. Он нахмурился. Какая еще старуха? «Вот тут сидела, на вашем месте, торговала парой книг». Девка, ты чё это путаешь? Это мое место. Завсегда мое. «Но ведь вас вчера не было». Вчера меня не было. Что верно, то верно. Нехотя согласился он. Радикулит собака замучил. Вот я дома и валялся. Но на месте моем никто не торгует, не смеют. Знают, что уплочено. Решив, что он просто врет, я пошла поспрашивать продавцов за соседними прилавками. Но у них было тоже растерянное выражение. Что самое странное, они меня помнили. Помнили, что я вчера приходила, но никакой старухи они не помнят. Вместо информации о старухе они поведали мне странную байку. По их словам, я подошла к пустому месту между лотками, постояла немного с пустым взглядом, бормоча что-то тихо себе под нос, а потом нагнулась и подняла книгу. Непонятно, откуда я ее взяла, мол, словно из щели какой-то вытащила. Подняла ее, положила к себе в сумку и ушла. Это уже было настолько нелепо, что я рассердилась всерьез. Люди на подобного рода рынках в таких случаях всегда делают одну вещь. Сначала люди переглядываются, потом начинают смотреть на тебя с той смесью жалости и скрытого удовольствия, с какой деревенские бабы смотрят на городскую фифу, вдруг проявившую признаки блажи. Я достала фотографию и начала ее показывать. «Я хочу вернуть вот этой женщине, которая продала мне книгу. Вы точно ее не видели?» Они смотрели на фото без интереса. Никто не мог сказать мне ничего вразумительного. В конце концов, я ушла, сердитая и разочарованная, мокрая от моросящего дождя и уже почти уверенная, что столкнулась с каким-то странным примитивным розыгрышем. Дома я положила фотографию в гостевой спальне на 2-м этаже. По какой-то причине мне не хотелось держать ее на виду. Смешно, конечно, но этот снимок действительно вызывал у меня мрачное чувство тревоги, эдакое предчувствие беды. Вечером перед сном я вновь листала томик, лежа у себя в кровати. Воистину, эта книга помогла мне успокоиться. Ее вкрадчивая красота и глубина редактуры отвлекли меня от событий сегодняшнего дня. Я не заметила, как уснула, но зато я заметила свой сон. Я как будто стояла в собственной комнате, чуть сбоку, словно невольный свидетель. Видела свою кровать, видела себя спящую. Тот самый томик лежал у меня на груди, видела лунный свет на полу. И также я видела дверь, что начала медленно открываться. Ни скрипа, ни шороха. За открывшимся проходом не было коридора. Там клубилась густая непроглядная тьма, которой не существует в нашем мире. Словно тьма эта была веществом, и из нее на меня, или вернее на мое спящее тело, смотрело что-то холодное, терпеливое и жестокое. Я проснулась рывком, с колотящимся сердцем. В комнате гулял сквозняк, окно, оставленное на микропроветривание, хлопнуло в раме, и в тот же миг дверь спальни будто бы тоже слегка щелкнула. Закрылась. Я напряженно уставилась на дверь. Не похоже. Наверное, это от сквозняка замок щелкнул. Я включила свет. Комната, как и ожидалось, была пустой. На утро, занятая обычными делами, я вдруг словно очнулась на секунду после транса и поняла, что стою в гостевой спальне. Сама не заметила, как сюда поднялась, а в руках у меня была фотография.
Я смотрела на нее и не могла отделаться от впечатления, что снимок изменился. Неуловимо, слишком мелкими были штрихи, чтобы можно было с уверенностью констатировать изменения. Но фигуры и их позы выглядели иначе, более напряженными. Мужчина будто слегка подался вперед, женщина же, напротив, словно немного ссутулила плечи, в ее позе можно было угадать подавленность. А дети теперь держались за руки, хотя мне казалось, что раньше их руки были разъединены. И теперь мне казалось, будто все четверо смотрят прямо на меня. Я бросила фото обратно на тумбочку с лихорадочной поспешностью, будто оно было раскаленным угольком. Вышла из комнаты и заперла дверь на ключ. Успокоиться это не помогло. Мысль о фотографии осталась со мной до вечера, словно грозовые тучи, что клубятся на горизонте и давят тебе на виски. Ночью я долго не могла уснуть. Лежала с телефоном, бездумно листая чужие ленты, читала новости о чужих жизнях. Мое сознание уже начало понемногу затуманиваться, как вдруг я услышала плач. Протяжный женский плач, полный безнадежной боли. Я даже сначала ощутила стыд, словно я стала свидетелем чужого страдания и не могла ничем помочь. Следом за стыдом пришел страх. Ведь сначала я подумала, что плач доносится с улицы, возможно, из соседских домов, но нет, плач был внутри дома. Я поспешно села на кровати и прислушалась. Звук длился несколько минут, то ослабевая, то снова набирая силу, потом вдруг затих. Я встала, подошла к двери спальни, приложила ухо. Было тихо. Лишь холодильник снизу еле слышно жужжал мотором. И тут, справа, со стороны лестничной площадки и коридора второго этажа, раздался резкий звук, как будто кто-то высоко подпрыгнул и с силой приземлился обеими ногами на пол. У меня внутри все провалилось. Сразу же послышался женский плач. Теперь он был куда ближе. Звук поднимался по лестнице, словно плачущий человек медленно шел вверх по ступеням. Но чем ближе он становился, тем тише становился звук, будто та, что плакала, нарочно старалась себя приглушить, чтобы никого не побеспокоить. Звук прошел мимо моей двери и стих где-то у гостевой спальни. Как вы можете себе представить, я не спала до утра. Я сидела в углу комнаты, обняв колени, и слушала дом. Каждое потрескивание, каждый скрип дерева, каждый шорох тканей в шкафу теперь звучали, словно были рождены другим человеком. На утро все было спокойно. Я осторожно вышла из комнаты. Свет из окон падал, как обычно. Ни грязи, ни следов, ни открытых окон или дверей. Все было на своих местах. В гостевой спальне тоже все стояло на месте, но вот фотография опять изменилась. Теперь я уже в этом не сомневалась. Мужчина в цилиндре сменил позу. Теперь он стоял, чуть повернув плечи. Женщина выглядела сломленной, будто сидела после долгого плача. Ее руки словно судорожно держались за детей, а дети были прижаты друг к другу так тесно, словно были чем-то перепуганы. Я схватила снимок и немедленно поехала на развал. На этот раз шел дождь, и торгашей почти не было. Лишь под одним навесом сидела женщина предпенсионного возраста с лотком книг. По привычке, окинув книги взглядом литературоведа и не найдя ничего стоящего моего внимания, я обратилась к женщине. Она сперва смотрела на меня точно так же непонимающе, как и те другие люди накануне. Но стоило мне показать фотографию, как в ее лице что-то дрогнуло. Очень мало, почти незаметно. Она взяла снимок дрожащими руками и долго в него вглядывалась. Потом вернула его мне и сказала бесцветным голосом: «Вам бы лучше это сжечь и все, что с ним связано, если уж это вас так беспокоит». Что же это значит? То и значит. Вы знаете, кто эта женщина? Где эта старуха, что продала мне книгу?
Она покачала головой, словно человек, который решил, что больше он добровольно ничего не скажет. И вновь я не добилась реальной помощи. Вернулась домой, злая и уставшая. Положила фотографию в ту же гостевую спальню. Снова заперла дверь, и меня осенила простая мысль. Мне все это, наверное, привиделось. Я уже несколько ночей плохо сплю. И, скорее всего, это были кошмары, что ощущались как явь. Вечером я решила ночевать внизу, на первом этаже. Сидела в гостиной с ноутбуком и, чтобы окончательно успокоиться, читала статьи о сомнамбулических расстройствах, лунатизме и сонных параличах. И вдруг волоски на шее у меня встали дыбом. Сверху, со второго этажа, послышались шаги. Обычные человеческие шаги. Кто-то ходил по гостевой комнате туда и обратно, словно человек, погруженный в свои мысли и кругами меряющий комнату. Я застыла в кресле. Шаги продолжались. К ним добавился тот самый женский плач. Теперь он шел со стороны верхнего коридора, от лестничной площадки, как будто кто-то стоял там, за поворотом, и тихо, сдержанно рыдал в темноте. Собравшись с духом, я встала и на цыпочках подошла к углу комнаты, откуда была видна лестница. Свет наверху не горел, лестница и коридор были погружены во мрак. Здесь плач звучал отчетливее, уже почти рядом. Я нащупала выключатель и резко включила свет. Лестница и коридор озарились сразу, и в верхнем коридоре что-то мелькнуло. Словно человека застали врасплох на месте преступления, и он шмыгнул за ближайший угол. Шаги наверху оборвались, лишь за тем, чтобы через мгновение раздаться снова. Теперь они были торопливые, короткие. Шаги подошли к месту, где должна быть дверь, и почти сразу я услышала, как дергается ручка гостевой спальни. Кто-то пытается открыть дверь изнутри. Этого оказалось достаточно. Я схватила телефон, ключи и выбежала на улицу. До конца улицы бежала, не оглядываясь. Только там остановилась, вдыхая мокрый воздух и чувствуя, как дрожат ноги. Вызвала полицию и кое-как рассказала, что в мой дом кто-то вломился. Они приехали быстро, аж 2 машины сразу. 3 полицейских зашли внутрь. 4-я же осталась со мной, у машины, и записывала в блокнот то, что я сбивчиво рассказывала. Про то, что слышала шаги, плач, что наверху кто-то ходил, что дверь гостевой спальни была закрыта на ключ, а изнутри кто-то пытался ее открыть. Полицейские вернулись минут через 15, слегка раздраженные. Мы никого не нашли. Сказал один. Ни следов взлома, ни следов чужого присутствия. «Это невозможно», — сказала я. Возможно. Ответил другой. Есть такое явление – сквотеры. В последнее время популярная штука. Люди пробираются в чужие дома, живут на чердаках, в подвалах, прячутся днем, а выходят ночью, когда все спят. В связи с этим мы проверили весь дом, сверху донизу, вплоть до дальних углов чердака и подвала. Ничего. Я горячо спорила. Они лишь беспомощно переглядывались. Потом один из них спросил, оставила ли я дверь незапертой, когда выбежала. Вопрос застал меня врасплох, и я не смогла на него ответить конкретно. Тогда они и объяснили мне очень разумно, почти по-отцовски, что даже если кто-то был внутри, то он, скорее всего, просто ушел через входную дверь после того, как я выбежала из дома. Они похвалили меня за то, что я поступила правильно, и порекомендовали поставить домой сигнализацию, чтобы не переживать из-за таких вещей. Уехав, они оставили после себя лишь краткое облегчение и еще более глубокую тревогу. До утра я просидела на кухне с ножом и телефоном и сама не заметила, как уснула. Проснулась лишь поздним вечером, уже в сумерках, совершенно разбитая. Спина и плечи затекли. Решила, что сегодня ночевать здесь не буду. Позвоню подруге, поеду к ней, а завтра уже разберусь. Родителей подключу, вызову специалистов, да хоть продам этот чертов дом.
поднялась в спальню, собрала вещи. Выходя из комнаты, заметила, что дверь гостевой спальни открыта. «Наверное, полицейские оставили», – подумала я. Я не хотела туда заходить, правда. Но есть у страха одна мерзкая привычка. Он притягивает к своему источнику столь же сильно, сколь и отталкивает. Я вошла и сразу же увидела фотографию на тумбочке. Почему-то взяла ее в руки. И на меня смотрели гниющие лица. Мертвые, разлагающиеся лица с тугой темной кожей, пятнами, провалами в щеках и мерзкими растянутыми ухмылками, в которых виднелись гнилые пеньки зубов. Я не могла отвести взгляд, и чем дольше я смотрела, тем отчетливее становились изменения. Лица как будто оживали и начинали двигаться. Мужчина приподнял подбородок и насмешливо посмотрел на меня. Женщина расправила плечи, ее голова слегка наклонилась вбок. Дети чуть подались вперед, их руки скрючились наподобие маленьких когтистых лапок. А потом у всех четверых одновременно отвисли рты, будто отвалились вниз на полметра, распахнув черные, нечеловечески глубокие провалы. И в тот же миг со всех сторон грянул крик. Несколько голосов разом. Женский, мужской, детские. Такой замогильный и жуткий, что я завизжала и швырнула фотографию на пол. Выскочила из комнаты, захлопнула за собой дверь. И почти сразу изнутри по двери забарабанили ладони. Часто, торопливо, словно в панике. Из-за двери послышался женский голос. Плаксивый, искаженный акцентом и старомодной манерой речи, который начал умолять. «Отворите, сильвупле, отворите же, мне страшно, мои дети!» Не разбирая дороги, я побежала вниз, влетела на кухню, и там у выдвинутого ящика стоял мужчина, высокий неподвижный силуэт. В руке он держал мой большой кухонный нож и задумчиво смотрел на лезвие. Лезвие ножа холодно блестело в свете луны. Освещение в кухне было слабым, сумеречным. Лица я не видела, только плечи, голову и черный силуэт. Но стоило мне остановиться, как он начал медленно поворачиваться. И в ту же секунду за моей спиной откуда-то со стороны лестницы прозвучали детские голоса. Очень тихо, очень близко. «О нет, сударыня, бегите, пока папа не начал вас искать!» Обернувшись, я увидела двух детей. Тех самых детей с фотографии. Они сидели на нижней ступеньке, обнявшись, словно две испуганные мартышки. На их телах зияли глубокие раны, оставленные чем-то острым. Это стало последней каплей. Я выбежала из дома. У ворот я поскользнулась на гравии и грохнулась на карачки. Вставая, я бросила взгляд на дом. В окнах дома стояли силуэты. Мужской на кухне, он указывал на меня пальцем, словно обвинитель. Два маленьких в гостиной. Дети будто прижались лицами к стеклу. И женский на втором этаже, в гостевой спальне. Он бил ладонями в окно, словно умолял о чем-то. Дальше? Я не помню, что было дальше. Я помню лишь обрывки. Крики, огонь, мой собственный визг, треск дерева, запах керосина, который я, видимо, сама же и разлила, вой сирен. Я сожгла свой дом. По несчастному стечению обстоятельств огонь перекинулся на соседние дома, в результате чего погибло 10 человек. Как ни странно, но мне не дали тюремный срок. Родители позаботились об этом. Уж не знаю, в какую сумму им это встало, но суд согласился с версией защиты о невменяемости. Тем более, что мои рассказы о фотографии, шагах, плаче и людях в окнах звучали как нельзя кстати. Теперь я пишу это в лечебнице. В моей тумбе уже лежит целая кипа исписанных блокнотов. Врачи милостиво разрешают мне сохранять их, веря в то, что таким образом я сублимирую пережитую травму. И сижу я не в келье и не в темнице,
а в светлой палате с белыми стенами, где мне дают таблетки, участливо спрашивают про сон, мягко подталкивают к принятию случившегося и учат отделять реальность от болезненных фантазий. Мне говорят, что никто не нашел никакой фотографии и что в доме не было признаков постороннего присутствия. Мой дом, оказывается, не сгорел. Что за жестокая ирония. Мой дом остался практически невредимым, в то время как дома несчастных соседей сгорели дотла вместе со своими хозяевами. Врачи вели к тому, что мой интерес к старым книгам, отстраненность и отшельничество, бессонница и напряженное отношение с родителями создали благоприятную почву для психотического эпизода. Все это стало для меня правдой, в которую я почти поверила. Все было логично и стройно, кроме одного события. Вчера вечером санитарка принесла мне новую стопку книг. Добрые, безопасные романы, рекомендованные для чтения людям в моем состоянии. Я поблагодарила ее и уже собиралась отложить их в тумбочку, когда между страниц одного из томов что-то хрустнуло и выскользнуло мне на колени. Старая фотография, 1861, и пока я поднимала взгляд, в оконном стекле палаты за своим отражением я уже успела увидеть, что семья со снимка теперь стоит за моей спиной и широко улыбается, по-настоящему, словно наконец-то чего-то дождалась.